Завтра, 10 декабря, традиционный день вручения Нобелевских премий. Кому надоело слушать нудные рассказы об очередном престарелом лауреате, не отходите от экранов. Сегодня ваш день. За сутки до Нобелевской назло дают Игнобелевскую. Это антинобель. Изобретение, которое невозможно и не нужно повторять. Бессмысленные и бесполезные. У наших претендентов на Игнобелевку это называют бронелюльковым конем. Однажды один изобретатель, решив отомстить обидчику-патентоведу, принес ему тщательно выписанную схему бронированной люльки для стрельбы из-под брюха лошади. А ведь за такие открытия еще и платят. Поэтому бронелюльковых коней по всему миру бегает целый табун. Катя Устинова отыскала в Америке некоторых игнобелевцев, которые не сгорели от стыда. Меч уперся мне в горло. О, подумал я, кажется, я проткнул себе легкое. Тогда Дэну Мейеру показалось, что он проткнул себя насмерть. Но убедившись, что жив, он понял, шпагоглотание – это не искусство, а наука. Впервые за 4000 лет после написания моей статьи не только медицинское сообщество, но и Игнобелевский комитет наконец-то признали проблемы шпагоглотателей. Каждый год на вручение Нобелевки в Стокгольме, в Гарварде, в театре Сандерс отвечают антинобелевкой. Наша премия – это не приз за что-то самое лучшее или худшее. Это приз за то, что заставляет рассмеяться, а затем задуматься. Выпускник Гарварда Марк Абрахамс долго мечтал о самой умной премии в мире, но не дождавшись, решил сделать бизнес на глупости. Идею Игнобелевской премии, это слово придумал сам Хемингуэй, Марк вынашивал с детства. Символ нашей премии – падающий роденовский мыслитель. Он либо слишком много думал, либо слишком мало. Но что-то случилось, и он упал. А теперь наши победители. Вначале приз по медицине. В этом году премию по медицине получает Дэн Мейер из Алабамы. На вручении, пока зрители смеялись над открытием, его автор сделал так, что им самим стало не до смеха. С мечом в груди он жаждал не мести, а признания, и скептикам пришлось проглотить языки. Спасибо большое. Это фальшивка. Многие думают, что мы глотаем мечи, которые вот так вот сворачиваются. Но это не цирк, а итог серьезного исследования. Все посчитано, сколько сантиметров должна отделять холодную сталь от сердца любителя остренького. Вот на снимке видно, как меч проходит между моих легких и по пищеводу доходит до дна желудка. Все ходы у Мейера записаны, никаких экспромтов. Нельзя, к примеру, глотать меч на голодный, вернее, в голодный желудок. Еще шпагу перед употреблением нужно вымыть, на худой конец облизать. О, Господи, я не поранила вас? Нет, но вы почувствовали мой желудок? Да, очень странный звук, и меч теперь горячий. От такого полуметрового меча легко и погибнуть, поранив пищевод. Но чаще всего у шпагоглотателей банально першит в горле. Обо всем этом Дэн Мейер написал в своей монографии, жизненно важной для тысячи живущих на земле шпагоглотателей. Это же очень опасно. Многие себя так убили. Я сам оказался в больнице, когда однажды за раз попытался проглотить 5 мечей. У этого парня из стали луженые нервы. Его теория требовала все более смелых опытов. И залечив раны, Мейер всадил в себя уже 10 мечей. Из них часть в воде, кишащей акулами. Многие смеялись, но мое исследование о ранах, оно важно не только для шпагоглотателей, но и для врача, к которому может прийти шпагоглотатель с таким ранением. Не делайте это в экзамене.